Присаживайтесь. Так, все чекаем. Пожалуйста, у нас период 2015 года. Вернемся к жилищно-коммунальному хозяйству. Нам видалені кошти за рахунок Державного фонду регіонального розвитку це реконструкції п'яти водоводів і трьох каналізаційних колекторів на общу суму 6, 6 млн 700 тисяч гривень. Крім того, виділені кошти по програмі ДФРР на проєктування п'яти об'єктів це півтора мільйона гривень. Це об'єкти, які Стосується капітального ремонту доріг міста Славянськ. Ремонт об'їзної дороги Новосодовській, 1-2 і моста аварійного на ній. Общежиття кольцевая 2А, яке буде переоборудовано під житло малогабаритне. Реконструкція сітей наружного освітлення, А також реконструкція тролейбусного маршруту номер 5 Цей тролейбусний маршрут, якщо нам... Вдастся завершитый этот проект соединит железнодорожный вокзал и поселок Семеновка. Также этим проектом будет предусмотрена закупка трех новых троллейбусов для нашего ТТУ. Общая сумма средств, которые будут выделяться на осуществление этих пяти проектов, порядка 175 миллионов гривен. Ну, у меня здесь есть четыре листа мелким убористым значит, шрифтом написаны э, ваши э, недоработки по работе ЖКХ. Да, я прекрасно понимаю, что жилищно-коммунальное хозяйство всегда было сложным направлением, но э, мне кажется, что все депутаты и многие жители города меня поддержат в том, что в данном вопросе большие проблемы э, в городе Славянске. Следующее. Вы сказали об областном фонде экологическом, о государственной субвенции 150 миллионов и фонде регионального развития. Так я хочу проинформировать присутствующих, что от никакого отношения к этим заслугам, к этим деньгам вы не имеете. Более того, вы некачественно, неквалифицированно подготовились к получению финансирования. Я лично был главой комиссии, вы знаете, не главой комиссии, а членом областной комиссии по отбору проектов на фонд регионального развития. Так вот, все что, было возможно, все, что было возможно, я сделал со своей стороны для того, чтобы Слаймос получил максимальное финансирование. Максимально. И было договорено и выделено порядка 40 миллионов. Проекта вы предоставили ровно на 14 и не удосужились больше ничего сделать. Только благодаря вашей некачественной работе. Это я могу со всей ответственностью заявить. И следующая значит, была идея о том, чтобы подготовить на следующий год, то есть выполнить проект на документацию на объекты для финансирования за счет международных э, средств. Это Европейский инвестиционный банк. И даже в этом э, Славянск умудрился, когда Краматорск, когда э, Артемовск... Получили большие суммы на финансирование. Славец предоставил проект э, запросов, даже не проект, а запросов на 1 миллион двести, который принял Минрегион развития. На проектирование вот тех пяти объектов, о которых я говорил, это еще раз повторюсь: кольцевая 2 это объездная дорога, это капитальный ремонт наших дорог, троллейбусный маршрут номер 5 и... Э, Наружное освещение города Славянска почему-то без нашего ведома э, было предложено взять у государства 5,5 миллионов гривен. Хотя достаточной суммой для, для проектирования является как раз те самые 1 миллион 450 тысяч, которые на сегодняшний момент выделены Державным фондом регионального развития и будут освоены в ближайшее время. И объекты по Европейскому банку, те, которые я перечислил, я тоже думаю, будут профинансированы. Поэтому нам просто было непонятно, почему именно нужно тратить такие громадные деньги на проектирование, когда мы представили кошторисы ну, практически в три раза ниже. У вас была возможность получить гораздо больше денег для проектирования, гораздо больше денег для выполнения работ по фонду регионального развития. Если бы вы предоставили соответствующие документы, правильно оформили. Вы этого не сделали. Олег Анатольевич, смею вас заверить, что, наверное, возможно, ваши помощники несколько неправильно обрисовали вам э, ситуацию, но, еще раз вам повторяю: вот эти пять объектов, которые мы изначально заявляли в эту программу, они очень важные и очень нужные для города Славянска. Кто-то без нашего ведома, я не берусь утверждать кто, поставил цифру, что на производство. Проектных работ по этим объектам необходимо затратить 5,5 миллионов бюджетных средств. Достаточная сумма является 1 миллион 450 тысяч. Именно по этому поводу мы как бы и споричались с вашими помечниками и в конечном счете все-таки смогли квалифицированно убедить их в том, что этих денег достаточно. Эти деньги на сегодняшний момент выделены, проектные работы будут сделаны, экспертизы будут пройдены. Не, давай, что вы сюда да не занимайся Краматорском, у нас есть серьезные проблемы. А ведь Биарицев приехал.